Добрый день, дорогие друзья! Мы будем делать камин. Для этого нам понадобится один лист пенопласта 50 миллиметров и 5 листочков по 30 миллиметров и декор. Клеила я на жидкие гвозди. У меня клей-пистолет, к нему насадки из силикона. Значит, мы вырезаем окошечко. 25 отступаем от переднего фасада, 25 с правой стороны, 25 с левой. Посередине мы вырезаем окошечко. Дальше, ближе к окошечку, да, мы вклеиваем внутренние колонны по 25 сантиметров. Далее мы склеиваем колонны и склеиваем заднюю стенку. У нас получается вот такой вот каркас. Все мы это склеили на жидкие гвозди. Сыпется очень сильно, конечно, да. Сыпется очень пенопласт. С ним очень аккуратно нужно работать. Вот мы это все всклеили. Ждем, когда это все зафиксируется. Ребенок в творческом процессе. Наклеили мы низ у камина таким же образом. И наклеили верх. И дальше я наклеила такой декор. Он для потолочной плитки. Тут смотрите, как мы вырезали серединку, да. Вот наклеили декор. Дальше мы положили такую красивую елочную гирлянду. Мы просто это посмотреть. Далее я покрываю наш камин акриловой краской. Кто хочет, может пройтись грунтовкой, либо клеем ПВА. Несколько слоев, сохнет краска очень быстро. Вот так он получился после того, как мы покрыли акрилом. Далее я декорирую кирпичиками. Вот такие кирпичики. Вот такой вот камин. Тут ваша фантазия. Чем хотите, тем и декорируйте. Низ еще буду доделывать планочкой красивой. Вот такая красота. Всех с наступающим Новым годом. Здоровья, удачи, счастья. Пока-пока.